Андрей Зубов, российский историк, профессор Московского Державного института международных отношений. Добрый вечер. Добрый вечер. С вами будем говорить в контексте сегодняшних событий, в частности во Франции, встречи фактически нового избранного президента Украины с действующим президентом Российской Федерации Владимиром Путиным. Тому я перепрошую за свій дрес-код, так званий, але просто у нас жарко насправді літо да, на дворі. Це Мацука собі дозволяє сидіти запакована в піджак, і гості приходять. Очевидно, орієнтуються на назву телебачення, і тому та що треба виглядати так, як на телебачення. Я себе вирішив сьогодні не, не... тортурам, не піддавати. Тому футболці з символічною арештованою пандою очень, це очень стосується. Так. потім якось покажу наприкінці ефіру. Отже, сьогодні новообраний президент України Петро Порошенко і президент Росії. Володимир Путін провели коротку розмову у кулуарах урочистих заходів, що тривають у п'ятницю у Французькій Нормандії. Про це повідомили західні агентства. І, зокрема, за даними Reuters, неформальна зустріч відбулася в присутності канцлера Німеччини Ангели Меркель. Агентство пише, що їхній репортер не зафіксував, щоб Порошенко і Путін потисли один одному руки. Але як пізніше стало відомо, вони один одному руки потисли. И договорились про шляхи решения кризиса в Украине. Про это поведомляет пресс-служба президента Франции Франсуа Оланда, передает ну, таки Reuters. Вот вопрос к вам. Сразу же первый. Вот насколько важно, вот, господин Зубов, то, что Порошенко и Путин, а, встретились, б, факт именно рукопожатия. Сегодня об этом все говорят, хотя конечно. за символами, конечно, можно бегать и далее, но простите, но российская политика, она соткана из сплошного какого-то символизма, но никак не из практики. Вы понимаете, я думаю, что сама, сам факт встречи и рукопожатия может означать очень много, может ничего не означать. Но, скажем, если бы один из президентов уклонился бы от только пожатия, когда другой бы ему протянул руку, это, безусловно, было бы очень... Это было бы, может быть, красиво там в глазах его сторонников, но это было бы очень плохо для политики. Потому что надо искать каждую возможность каждую возможность положить конец войне, которая сейчас идет на Украине, и восстановить мир, Разумеется, это долгий процесс. Но, может быть, он с этого рукопожатия. Кто знает. Важно то, что э, президент Порошенко избран большинством украинского народа в первом туре. Важно то, что он признан европейским сообществом как победивший кандидат и приглашен уже на эту встречу глав государств Нормандию. Важно то, что Путин которого многие считали нерукопожатным после его действий по отношению к Украине, оказался тоже на этой встрече, согласился на него приехать, хотя, наверное, и ожидал астракизма со э, стороны некоторых политиков, и что он протянул руку Порошенко или, по крайней мере, ответил на протянутую руку Порошенко. Тот, кто протянул руку первым, победил, тот, кто протянул руку вторым,

Как смотрит Ангела Меркель на Путина, как смотрит Порошенко на Путина и выражение лица Путина. Сегодня фотография, понятно. она в топе, собственно, в топе информационных лет. Я считаю, что эта фотография останется надолго одной из лучших фотографий, Порошенко, сделанных, Путина или сделанных политическими, политическими фотографами вообще. Почему? Она войдет потом в альбом. А обсудите, какие характерные лица. О них же очень много можно Но Там сказать. уже много мемов в интернете. Я смотрел фотографии. Порошенко говорят, типа, Анжела говорит, Ангела говорит. Володя, зачем ты такое творишь? Я, думаю, я же тебя предупреждал. Я думаю, что даже больше. Володя, мы же с тобой договорились. Ну что же ты? Порошенко с презрением и сочувствием. И Володя говорит: а кто? Я? Людвиг Аристархович, кто, кто это сделал? Вот из, из этой серии. Кто это сделал? Да, действительно. Вот. Вот. Ну, и можно дальше теперь опять ту фотографию, где мы видим только Порошенко и Путина. Вот, и если можно, вернуть. Это Порошенко и Путин, да. Вот, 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 опять же. У Порошенко выражение лица не меняется. Мне кажется. <laughs> Бедный. Он, понимаете, в большой политике недавно, в такой большой. Ему тяжело, конечно. Но ну что говорить? Ну, мы не физиономисты. Я, по крайней мере, думаю, что наши зрители сами все увидели, все поняли. Я уж не буду комментировать выражение лица. Это не моя задача. А у нас есть видео, как вы виду Видео Reuters. Нема это. У нас... Как Як тільки, як тільки у нас з'явиться можливість, просто я це до глядачів звертаюся, як тільки з'явиться можливість показати це відео, ми одразу його покажемо для того, щоб подивитися, все ж таки фотографія це фотографія, а рухи людей, міміка, реакція вона дуже багато значить. Якщо говорити про російсько українські отношениях, і этому рукопожаті, ви говорите, перший, хто подав руку, він победил, а второй не проиграл. Но Это, конечно, дискуссия сегодняшнего дня, там опять же эмоциями переполнены социальные сети, когда говорят, как мог Порошенко подать руку, хотя э, на самом деле сочувствие это тоже является некий, некой эмоцией достаточно сильной. Э, действительно ли для, для многих на сегодняшний вопрос, что вот делать с этой вот Россией в сегодняшнем состоянии в Украине? Последние опросы говорят о том, что 84% россиян считают Украину врагом номер два после Соединенных Штатов. Ну и 84, А, 84, а да. сколько там? Там порядка 40% считают Украину врагом, порядка 60% я перепутал, возможно, считают я перепутал Соединенных Штатов врагом. А 83% считают, что Путин а действует да, правильно Совершенно верно. Украине. Спасибо, что поправили, поскольку ну, да. немножко цифры смешались, под рукой их нет. Ну естественно. Но все равно враг номер два, это как? Ну, я думаю, что на самом деле ни Америка не является врагом России, ни Украина не является врагом России. Это больное сознание. Больное сознание для русских людей является их врагом. Вот это большая проблема сейчас. Понимаете, это послесоветское сознание, которое реагирует вот на то, что мы живем в осажденной крепости. И, к сожалению, Путин это сознание ревитализировало. Оно было ушло, оно ушло куда-то в подсознание. Вот. И даже люди думали о вхождении в Европу. Помните слова Горбачева о общем доме. Да, общее общем пространство. Доме, вот, да. Э Лиссабона от до Лиссабона Владивостока. до От Лиссабона до да. Да, и вот, это понимаете, было. да, это все здравые, в общем, совершенно здравые вещи. Но, оказывается, под этим всем вот шевелится бездна. Вот это бездна советского э э осознания привычки к холодной войне, что мы окружены кольцом врагов. Все, кто нам не подчинены, наши враги. У нас даже не может быть равных союзников. Понимаете, в советское время вот Китай стал равным, тот же стал врагом. Тоже коммунистически стал врагом. Вы, теперь, вас, друг. Ну, понятно, да. Но только старший друг, скажем так. Теперь уже Советский Союз в роли сателлита Китая может выступить. Вот, во всех наших все места поменялись, китайцы этим очень довольны, мне китаисты это говорили. Они, конечно, молчат, как они привыкли сдерживать свои чувства, но они считают, что да, все поменялось местами. Тогда Китай был младшим партнером России, теперь Россия младший партнер Китая. Вот. Но как бы там ни было, вот Путин вот эти инициировал советские чувства подсознания, которые на самом деле очень опасны, и они действительно и их мысли не одна. Не, то, не только то, что Россия в кольце врагов. Вторая мысль о том, что надо возродить Великую Россию. Вот Советский Союз. Ну, пусть под названием Российского Союза. Понимаете? Все. Люди уже примирились с тем, что границы не меняются, что страны, которые возникли на пространствах бывшего Советского Союза, они суверенны. Теперь, наоборот, вот все пошло назад. Все пошло назад. Я думаю, что это страшное вызывание демонов, вот, былого. И чем быстрее это прекратится, чем быстрее наши люди осознают, что это только во вред, тем будет лучше и для России, и для Украины. Угу. Извините, немножко прервемся. У нас есть на прямой связи Сергей Врупаев, журналист Брюсселя, который был, власне, на сегодняшней події в Нормандии. Он спостерегал за подиями. И впервые было заседание Великої сімки, вже не вісімки, тобто сімка без Росії. Сергію, добрий вечір. Добрий вечір. Так, привіт. Як там це все відбувалося в Нормандії? Що ти побачив особисто на власні очі? Тут у нас питання дня: чи тиснув руку Порошенко Путіну або навпаки, хто перше подав руку, яка була тональність, яка була реакція? Зараз у нас буде відео цієї події нарешті? Ну пане Сміліч, з останніх які є, то Порошенко і Путін рукою трохи не тиснули. Взагалі, зустріч відбулася дуже невеличка, це 15 хвилин. Ініціатором цієї зустрічі виступив президент Франції Франсуа Оланд, і е, говорили, як кажуть в Єлісейському палаці, як говорили передусім про те, що е, які заходи треба зробити для того, щоб е, деескалувати ситуацію на сході України, і навіть як зазначили в прес-службі президента Франції. А складається таке враження, що Москва буде готова визнати легітимність нового українського президента, мається на увазі Петра Порошенка, і можливо навіть вже в наступні дні розпочнуться переговори про припинення вогню. До речі, тут треба зазначити, що у вівторок в Санкт-Петербурзі зустрінувся міністр закордонних справ Німеччини. Франк Вальтер, Штайнмаер, Польщі, Радослав Сікорський та Росії Сергій Лавров, які також говоритимуть про Україну. І цілком можливо, що оці питання про припинення вогню будуть підніматися вже і на цій зустрічі більш предметно і більш детально. І в цілому складається таке враження, що ситуація дещо. А покращується можливо через той факт, що на саміті великої сімки, який завершився вчора у Брюсселі, все таки було схвалено зрештою досить важке для європейців рішення. Що якщо не буде якихоїсь конкретики, якихось конкретних дій з боку Російської Федерації до кінця місяця, до наступного саміту Європейського Союзу, який запланований на 26-27 червня, тоді Європейський Союз все таки розпочне переходити до так званої третьої фази санкцій, тобто широких економічних санкцій. Роман? Сергій тут головне питання: ну я чесно кажучи, був. Пару днів тому ще в Європі, якраз під час візиту Порошенка до Варшави, то я слухав і польське радіо, і німецьке радіо, тому що це все відбувалося ну, в один період. То там досить так позитивно є. Ну німці, звісно, стриманіші та стосовно персони Порошенка, але все одно є позитивна риторика стосовно от, президенту Порошенку, Там є сподівання величезні. Він зустрівся з Обамою. Поляки без сумніву це коментували. Це була перша новина взагалі випуску. Після, а вже після того вони згадували, що і власний Комаровський зустрічався з Обамою. А потім вже жартували, що Обама міг Комаровського взяти з собою в тренажерний зал. Але якої є зараз яке, яке тло, скажімо, є візиту Порошенка в Нормандію, яке є ставлення європейських політиків і європейських медіа до новообраного президента? Ну, звичайно, дуже багато сподівань. Поки що на сьогодні всі кажуть про те, що вибори відбулися в Україні, незважаючи на важкі умови, вибори відбулися. А досить чесно і вільно, що українці змогли продемонструвати своє бажання до розвитку демократії, і з новим президентом пов'язують великі надії саме в тому, що він буде відстоювати і скажімо так, слідувати волі українців, робити необхідні реформи і все-таки розвивати країну. З цим до речі пов'язані і ті великі кредити, які зараз надаються Україні, під конкретні реформи, як від міжнародного валютного фонду, так і від Європейського союзу та інших країн Великої сімки, так що поки скоріше. Настрій більш позитивний. Та у нас не лише кредити фінансові, а кредит довіри, так розумію, з боку європейських лідерів, оскільки вони завжди критично досить ставилися до України. Дякуємо Сергію Воропаєву, журналісту він в Брюсселі. І повертаємося до студії до бесіди з Андрієм Зубовим, російським істориком, професором Московського державного інституту міжнародних відносин. Але завжди було досить обережне ставлення до українських політиків, до українського політику у Україна ніколи не була номером один в новинах. Ну, коли не траплялися якісь події на кшталт Чорнобиля, або Помаранчева революція, або останніх подій. На Майдані, але тепер здебільшого говорить про кризу на Сході, але дуже сильно не занурюються в нюанси. Це українські медіа прекрасно знають, хто там воює, показують, ну і є з іншого боку, російська пропаганда. Так от по поводу російської пропаганди, мой вопрос, вже стояв: що делається з такою Росією з цим іскривним і сприйняттям реальності. Вважають Україну номер два, і говорять от, о врагов, окруживших Росію, ну, Это же, ну, как сказать, это, это риторика, которая не созидательная абсолютно. абсолютно. Это говорит о том, что руководство может в этот момент Российской Федерации, для них это просто бизнес, поскольку они могут под такой вуалью, собственно, заниматься экономикой, но если говорить об аннексии Крыма, там экономическая составляющая очень сильная, это газоносный шельф Черного моря, который Россия просто аннексировала вместе с территорией, которая, вряд ли вся нужна, Севастополь и газоносный шельф. Вот главные вещи, которые нужны были России. Знаете, я предполагаю, что и газоносный шельф, и Севастополь, это не главный приоритет, и вообще сам по себе Крым и Россия, не… не Россия, естественно, а администрации Путина не особенно нужен. Путин не хотел выпускать из своих рук Украину в целом, и аннексия Крыма была средством дестабилизации ситуации на Украине в целом. Это не получилось. Понимаете, не вышло. Э -э -э и потом была попытка дестабилизировать ситуацию, сменить власть на Украине через недопущение выборов, через раскол Украины это тоже не получилось. То есть, на самом деле, политика Путина потерпела несколько больших поражений на Украине, хотя, казалось бы, она вроде бы выигрывает. На самом деле это несколько больших поражений. Самое большое поражение это выборы с э, вот, президента, когда в первом туре побеждает Порошенко. Э, э, и теперь, мне кажется, что Путин больше озабочен. Всего одним, как выйти из этой ситуации, не потеряв лица. Потому что ясно, что уже цели не достигнуты. Украина в новом своем статусе признана э, всем мировым сообществом. Вот теперь через рукопожатие в некотором роде признаны и Путиным. Э, вот, э, надо прекращать, конечно, то, что делается на Юго-Востоке. Ясно, что... Это ситуация проигрышная. Рано или поздно время работает против сепаратистов. Очевидно, что в конечном счете придется расставаться и с Крымом. Может быть не быстро, но придется. Вот как это сделать так, чтобы не расстаться с собственной властью, собственным креслом. Вот это собственно. А всего как с Крымом расстаться это как Ну как расстаться? Ну санкции не будут сняты, пока Крым будет находиться в России. А не снятые санкции – это ухудшение экономического состояния, и лояльности элиты в Москве. Значит, соответственно, надо как-то вернуть Крым в какой-то форме как-то э, прилично. я не знаю, как, что они там придумают, чтобы снялись санкции. То есть самое неприятное это санкции. Россия не может жить в изоляции. Понимаете? Как не находится сейчас власть, как не пытается установить там все Есть с Китаем. масса вариантов, на самом деле, как вернуть Крым. Да, нет, есть, понятно. Вполне, Вы... вполне приемлемые для Путина, в том числе, которая, можно сказать. Господи, забыл же, как же, инфраструктурно же он связан с Украиной. Вот они нет, говорят нет. о строительстве моста за три года. Простите, но это фантастика. Я понимаю, я думаю, что... Из чего они будут мост Я строить? думаю, что не, нас, не нам с вами предлагать Путину решение, как ведут... Я говорю, я важно сейчас то, просто... Что раз... это важно я сделать. размышляю, что может... инфраструктура... Связан же, вода, все, все, все идет да в Крым. А вот смотрите, мы достигли чего? Теперь в Крыму будет особенный, особый, хотя там был особый статус русского языка. Мы прозащитили русских, вот понимаете? мы их не оставляем на вот база Черноморского флота там осталась тоже. Вот это тоже но хорошо. Была риторика о НАТО, но все это, понимаете, слабо. Ну что, вот Финляндия сейчас хочет вступать в НАТО. Что там, русские войска будут занимать Хельсинки? Понимаете? Да, вешаться на собственных подтяжках да, на понимаете? Но это, же, это же смешно. Поэтому я думаю, что сейчас постепенно должен начаться, если начнется откат э, в этой всей украинской политике, это будет, э, в общем-то, очень, очень гибельно для России. Очень гибель. Но уже сейчас э, отрицательные последствия русской политики в отношении Украины ударили по всей России, понимаете, по ее внешнеполитическому имиджу, по престижу народа. Э, поставили под вопрос действительно целостность страны, э, поставили Россию в зависимое положение относительно Китая. Э, то есть масса негативных последствий. Есть ли в Украине, не в Украине, в России политикум или политики, которые все-таки думают о будущем страны? Поскольку воинственная риторика, ну, это хорошо, но на достаточно короткий период. Я имею в виду хорошо для имиджа, для каких-то шагов. Никого еще это не спасало на самом деле нигде в мире. То есть всегда люди садятся за стол и договариваются, за стол переговоров, ведут диалог. Все, все достигается диалогом, в этом говорит вся история евроатлантической цивилизации, вот целостной, да, все через диалог, Конечно. возможно, долгий диалог, Конечно. возможно, годами, возможно, непростой консенсус, который устраивает. Конечно. И если смотреть в будущее России, вы же как гражданин России, да, э, э, наверное, любите свою родину и все-таки хотите, Безусловно. чтобы она процветала. Это, это совершенно точно. Здесь а почему почему не сместить дискурс, почему дискурс не смещается в России, хотя бы в абсолютно простом ракурсе, когда существует Российская Федерация, я когда задаю вопрос любому представителю России, а где в Российской Федерации Российская собственная республика, как а -а -а. субъект для русских, чтобы было понятно, это их родина. И вот она в каких-то границах, она не может быть размазана как масло по хлебу. Вот. Почему? Может, поним... да? Нет. Ну, вы понимаете, это постановка вопросов... Татарстан есть, я да, понимаю, нет. Это постановка татары, да. вопроса в советских категориях. Понимаете ли, советская, ленинская политика создавала национальные образования. Mm -hmm. вот, которые, на самом деле, никакими национальными не были, как вы знаете. Вот, это было только про форума. вот Это долгая история. Но я думаю, что... Посмотрите, в Соединенных Штатах нет белоамериканской республики, Черной Американской республики, испаноамериканской республики. Есть одни Соединенные Штаты. Давайте не сравнивать. Соединенные и, нет, Штаты. Нет, это это, страна, подожди, которая ну, была создана ну, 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 вы уж, не вчера. Ну, ну вы уж позвольте мне допустить, да, да? Да. Как, вот. как историку самое интересное. Да. И это нормально. Это нормально. Понимаете, я думаю, что возьмем Индию, например. В Индии есть национальные штаты, есть хиндоязычные штаты. Вот. Но, в принципе, все граждане Индии, независимо, где они живут, понимаете, в Андхре, в Тамилнаде или в Панджабе, они пользуются одними и теми же правами. Вот. Я думаю, что цель России – это именно это. Чтобы каждый, как представитель своей национальности, кто бы он ни был, русский, татарин, украинец в России, и что же там около двух миллионов, чтобы он мог пользоваться всеми правами как гражданин России, и в то же время, чтобы он мог пользоваться всеми правами как человек своей национальности. Для этого совершенно незачем и даже невозможно создавать национальные республики. Понимаете, потому что национальные республики нет, никогда не... Есть. Да, это, это, это наследие советского прошлого. Потому что возьмите Татарстан. В Татарстане половина населения да. татары, половина да. населения не да. татары. А да, во многих национальных республиках но 4, большинство вообще русских. Но 4 пятых татар живут не в Татарстане не в Татарстане. Понимаете? То есть, как быть с этими татарами? Значит, совершенно по-другому надо решать национальные вопросы. Ленинская национальная политика провальна. Она рассчитывала на то, что будет всегда железная диктатура партии, где все будут молчать, не петюкать. Кроме того, не забудьте, что Ленин и, ну, и Сталин потом, и в Украине, и в Татарстане, и в России, имея в виду русского населения, уничтожил всю культурную местную элиту. Или выгнал за границу. Вот. А с простым неграмотным народом обращаться довольно легко. Ну, с российской интеллигенцией. Так, да? я говорю, что и с русской тоже самое. Как и с русской, и с татарской, и с украинской, и с любой. Вот. Поэтому э, я, мне кажется, что путь национ... решения национального вопроса скорее должен быть современный европейский. Возьмите ту же Чешскую республику. В Чешской республике есть 12 официальных национальных меньшинств. Вот, в том числе украинская, в том числе и русская. Кстати, в том числе и Карпата русская, то есть закарпатская, да, Русь. Русины. да, они им отдельные представители. Есть цыгане, там есть венгры. Вот, они все представлены, у них там так это решено. Они, у них есть национальные советы, там демократически, кто хочет, входит в этот национальный совет, то есть голосует за него, кто считает себя сам украинцем или там венгром. Они выбирают своих лидеров, эти э, глава этого национального совета входит в состав Совета Правительства Чешской Республики. Вот вариант. И неважно, где ты живешь, в какой части Чехии. Понимаете, мне кажется, что вот как-то в этом направлении. Так, таким образом была устроена национальная система в межвоенной Эстонии. Так думали ряд партий, левые в основном партии, устроить национальную политику в Австрии и Ну посмотрите же, я, я к чему? То есть для русских, ну как, вся Российская Федерация с Тывой, с Татарстаном, это все, это все как... Это Россия. Россия. Да? Это Российская Федерация. Конечно. Но это Федерация. Ну, Российская а Федерация, где, -то, где, -то, где, где же, есть субъекты. Где же корни? Где есть субъекты. В историческом плане. Э так, помилуйте, корни, конечно, в Киеве. Откуда пошла русская земля из Я же о чем говорю? Просто вот в этом всем маразматическом действии, которое развернулось на Востоке, Крыму это обошлось без крови, поскольку украинские военные просто отступали, абсолютно, не стреляли. Абсолютно. А здесь, да. здесь так не, не получается. И при, слава богу, наверное, да. в конце концов нельзя отступать вечно. Да, но понимаете. вот в какую больную голову пришла идея Новороссия, которую в том числе говорили и в Крыму. юго восток это и есть Новороссия, на самом деле, если говорить вот. Нет, да. если говорить уж точно, Новороссия это только Ну, когда-то было. было да, в было, старое да. время Новороссия это побережье Черного моря, включая и Новороссийск, между прочим, и э, э, там Геленджик это то побережье Черного моря, которое от Турции перешло к России в течение войн 1779-83 года и Николаевской войны 1828-29 года. Вот, собственно, вот это побережье, это есть Новороссия. Донбасс, как раз, в нее не входит, а уж Харьков тем более. Вот, это именно Одесса. Харьков, это, это слабожанщина, Да, да, совершенно верно. Это Одесса, Херсон, Николаев, Крым. Соответственно, Новолоссийск, ну вот и надо такие руки истории Олегу Царева, я считаю. Вообще учиться полезно всем, в том числе и мне. Я с вами согласен. Я знаю, что у вас самолет, не смею вас задерживать, поскольку Это уже правда. без 15,8 да. в 9 вы должны быть на борту и уже. Ну, в 9.00 я не буду, но я бы постараюсь как можно быстрее. Быть на э, спасибо вам большое за участие в программе, хотя у меня к вам миллион вопросов. Но если вы выбрали mm -hmm. даже 15 минут, чтобы к нам зайти. Как-нибудь по скайпу спасибо. мы свяжемся. Да. Андрей Зубов, э, российский историк, профессор Московского Державного института международных ведомостей в студии Громадского.